Доброе воскресное утро. С вами Анжела Рустемовна, внучка Джаваира Махмедовича. та внучка репрессована крымской татарки от 1944 года Михаил Ибрагимовна Фука. Я утром не одна, пью кофеек. Со мной есть мои кенты. Кто помнит этот замечательный мультик. Сколько бы лет тому мультику не было. Но, вы знаете, пересмотрев этот мультик, поднимается какое-то воскресное настроение. На улице замечательная погода. Дома не сидим. У кого есть детки, берем с собой детей. Классные. Идем делать фотографии в парк. Очень много листвы. Даже если у кого нет деток, одеваемся и идем гулять. Обязательно утром это пьем кофе. А я сегодня решила выпить кофе. Это с огромной-огромной чашки. Обычно я с нее пью очень вкусный чай. Я очень люблю чаи, разные чаи. Но решила сегодня себя немножечко побаловать, выпить вот такую огромную чашку кофе. Хочу сразу перейти к своим хейтерам за свои ногти. Мои когтяры, да, напоминаю, что я смотрела фильм «Канатопская ведьма», решила пересмотреть его. И почему-то мне захотелось, как вот укажут, душа Божая свята, сделать себе такие когти мне нравятся мои когти. И кто смотрел фильм «Канатопская ведьма», я бы сделала то же самое, а может быть еще хуже то, что сделала героин, героиня данного фильма. Идем дальше. Мне нравится мой макияж сегодняшний. Я сегодня утром покрасила брови, потому что все-таки возраст, все-таки уже не девочка. Мне нравятся мои губы. Я сегодня решила накрасить их ярко-красный цвет, Вчера я была на ресничках. Сделала коррекцию ресничек. Сделала сегодня вот такую красивую прическу с такой красивой резинкой. Поэтому, прежде чем меня, я выражусь по-французски, обсасывать, посмотрите, пойдите на себя и посмотрите на себя в зеркало. Потому что, и когда вы будете, кстати, смотреть на себя в зеркало, обязательно посмотрите на свой, вы, вытащите свой язык, обязательно на него посмотрите, потому что я больше чем уверена, что у вас он гнилой. То не такие ресницы, то не такие ногти, то не так оделась, то не так накрасилась, то вам идет эта помада, то не идет. Слушайте, э, кто помнит, э, есть такая группа Алиби, это украинская группа, две сестрички, а Аня и вторую, я не знаю, не помню эту певицу, как называется, вторую ее сестричку. Вот там есть такая замечательная песня, она на русском языке, но ну, давно и певцы, да, украинские пели на русском языке. «Не лезьте в жизнь мою, с кем я сплю» и так далее, и тому подобное. Вот вам то же самое. Идем дальше. Пройдемся немножечко по новостям. Вспомню то, что в Одессе, да, действия недавно были в Одессе. Это седьмой километр, все прекрасно помнят этот рынок. Но я вам всегда говорила: насилие не должно быть. Потому что насилие провоцирует насилие. И насилием нельзя отвечать на насилие. Потому что внутри страны, то, чтобы, ну, чтобы происходило, оно никому не надо. Понимаете? Я понимаю, что кто-то кричит у нас конституция на паузе, кто-то еще что-то кричит. Я понимаю, что ну, всем с вами тяжело, не только вам тяжело, тяжело и мне. Но не надо насиль... на насилие отвечать насилием. А теперь я вам хочу сказать, чем это закончится. А закончится это тем, что кого-то посадят, предполагаю, кто-то откупится, у кого есть бабки. Кто-то пойдет воевать, служить. Обязательно. Понимаете, не надо этого делать. Да, в стране очень тяжелая напряженная обстановка. А сильно мы углубляться не будем, потому что Мысль очень много, да, есть о чем поговорить. Но более мы я возьму только аргументы. Фактами не буду. Понимаете? И все прекрасно видят, да, что происходило, не помню в каком городе. ТЦК опять погиб мужчина. Опять же сказали, что он сам упал, сам ударился, сам умер. При том, что он был весь избит. Все прекрасно это помнят. Очень избит. Я, если честно, я когда увидела фотографии, я, если честно, была в шоке. Знаете, как у того говорят, мой шок в шоке. Еще раз повторяю. Не отвечайте насилие, насилием на насилие. Потому что пострадаете не только вы, но и ваши близкие. А почему ваши близкие? Потому что непонятно, что с вами можно случиться. Пример там допустим, когда я пыталась от, от э, органов, да, можно так сказать, чтобы они работали э, только согласно чинному законодавству, а изначально это конституция, да, конституция, закон про национальную полицию и так далее и тому подобное. И чем это закончилось, все, пример, все помнят, никто не пожалел моего ребенка, меня запихнули в СИЗО, а перед тем, как меня запихнут в СИЗО, за мной сначала приехали в Одессу, а потом запихнули в СИЗО. Поэтому не повторяйте моих ошибок и еще. Не собирайте доброе утро. Светлана, мы вернулись с дочкой домой 13-го Доброго ранку. Я из Украины, из места Запорижья. Нет, она не запотела, это камера такая. Значит, три дня назад Рустимовна была целый день без связи. А у Рустимовны украли телефон. Что такое без связи, это, конечно, была жесть. Карточка я восстановила. И один номер, и второй номер. Теперь я на связи. Телефон... Мне дали он, правда, бэушный, но ничего страшного. Издержки, как вот говорят. Я хочу сказать, что кража была умышленная, хотя это был обычный телефон, не какой-то там iPhone не супер-пупер. Я предполагаю, кто это сделал. Заявление в полицию я писать не буду, им веселку писать. Ну, это моя точка зрения по поводу телефона. Понимаете? Поэтому мелочи жизни заработаем, купим. А на вещи повернулась. Я очень люблю свою Украиночку. Я очень люблю свой город Запорожье. Есть люди, которые нуждаются в таких людях, как я, а не только в таких, как я. Да. И у нас в городе Запорожье, все прекрасно понимают, да, там кто-то выполняет зачины в козивке. Вот как я могу их оставить? Посадовых осип, без внимания чтобы они дальше выполняли зачёны в казивке, я не могу, сами понимаете. Съездила, я пока не могу сказать. Когда закончится война, вы все узнаете. Значит, хочу сказать единственное, что у меня была не одна встреча за кордоном, и дальше углубляться не будем. На этом мы остановимся. Спасибо всем большое, кто помог мне тогда, мне и моему ребенку, потому что многие думают, что у меня YouTube канал монетизация идет. Я вам хочу сказать, не идет, кто-то туда все-таки влез, и я до сих пор с вам переписываюсь, переписываю, чтобы сделать Витание из парижа Александрии, все-таки пытаются ее сделать, но что-то там нет. Хочу официально сообщить, что все стримы теперь я буду уходить с YouTube, я буду переходить в ТикТок чтобы мои видосы не удалялись, не блокировались и так далее и тому подобное. Петр, я думаю, что ТЦК вас ждет, они вас очень нуждаются, вы незаменимый, я так понимаю, по их меркам, и вы именно тот Петр Человек, который один может защитить 20. 20 ТЦК, -шніков. поэтому обращайтесь, пожалуйста, я не знаю, с обращайтесь, пожалуйста, в город, где вы проживаете, а именно в ТЦК. Придете, скажете, я Петр. Я хочу вас защищать. Вы, пожалуйста, сидите вдома. А я такой молодец. Все зрозуміло, Ростимівна, без обід. образ, без агресії агрессии ваша сторона, жінка. Спасибо. Мне нравится мой макияж, мне нравится мой сегодня образ, у меня шикарное настроение. Я взяла недавно паузу, не выходила в эфир, мне надо было психологически отдохнуть, потому что стресс за стрессом. Я понимаю, что не только у меня, но и у вас, но мне надо было немного отдохнуть. И я вам хочу сказать, я два дня танцевала. Знаете, ну, я все-таки уже не девочка, да? Хотела некоторые танцы движения попробовать, и я испугалась, что меня может заклинить. Понимаете, надо выплескивать танцами постепенно, не все сразу, сначала изучить движение, а потом его повторить, а не со старту там что-то пытаться его отобразить, потому что может заклинить спину, и ты можешь быть в букве ЗЮ. Так что я вам хочу сказать, оторвалась я классно, это просто супер. Появились, стабилизировался сон, аппетит, прекрасное настроение, именно боевое. Потому что в этом месяце у меня начинаются заседания, и не одно, и начинается еще заседание по поводу квартиры которая в городе Запорожье напоминаю, что департамент ЖКХ города Запорожья все-таки решил немножечко что-то там повоевать. Ну, их ждет маленький сюрприз на судебном заседании. Соответственно, судебное заседание я буду вести в прямом эфире. Дальше, также я надеюсь, что на судебное заседание приедет депутат с Киева. Не буду говорить фамилию данного депутата. Это будет для вас маленький секрет. Если не сможет сам депутат, то приедет его помощник, один из помощников на судебного засідання, да пусть у нас посмотрят, как у нас работает департамент ЖКХ и как у нас за защиту нашей нень Україны, да військових, которые загинув, в нього за мужність, и как они віджимають жилье. Поэтому заседание Будет шикардос, помимо э, депутата с Киева, я также хочу пригласить уповноважно типа, по правам человека города Запорожья, э, чтобы не, не порушивались права. Поэтому я думаю, что будет просто супер-пупер. Дальше работаю также в отношении второй квартиры. Э, это по вольнянску. Э, пока не буду говорить за новости. Но я думаю, что те, которые занимаются отжимают жилье, давайте назвать еще своими именами, а именно жилье, которое не приватизировано, не дают людям право на реализацию, приватизацию я мое право, все-таки должны нести не дисциплинарную ответственность, не там там с работы, а все-таки вести... Кримінальну відповідальність, це моя особиста думка. Фрімен, напишіть, будь ласка. Якщо чоловік отримав травму на, но на ногі, але чоловік не працює офіційно, чи може лікар видати довідку про обмеження тяж тяжкої фізичної роботи? А, ну, е разі що довідку від непраціздатності, я не пам'ятаю, а, А мне просто давали о том, что я переболела. Но я ее брала в университет. Я шучусь. Поэтому для, брала я для универа. Просто именно это вся движуха за то, что вы и ваши друзья рассказывают за гуманитарную допомогу. Нет, ну, Ну Причому закрадена комунітарну допомогу. Там же не тільки була ви там, там була що я ще раз наголошую, що мобілізація повинна бути згідно чинного законодавства. Ще раз повторяю, що закони в Україні. Должны Дальше. В Україні є демократія, і вона повинна бути. Нравится це посадовим особам чи не посадовим особам, да, чи комусь не подобається їхня особиста думка. Якщо їм щось не подобається, то сідя вдома і розпитують. Я выражусь так, понимаете? Еще раз говорю, в Украине есть свобода слова, а в Украине должны работать законы, а я вам хочу сказать, что они немножко работают. Знаете, кстати, что я смеялась недавно, все уже видели это новости, да, уже не для кого-то не секрет, что какому-то там бывшему помощнику, Чинарды чекому-то там дали 6 лет тюрьмы. Слушайте, ему дали срок, когда он уже в СИЗО отсидел 5 лет. 5 с хвостиком. Ну, то есть, он, в принципе, вот-вот и может выйти. Понимаете? Почему ему дали 6 лет без конфискации? Все вы видели, сколько денег он украл. А украл он у нас с вами. Да? Украл это на развитие нашей Украиночки, понимаете? И те бабки, которые он украл, для многих людей, не только висковых, а и цивильных, которые втратили майно, можно было купить жилье. Ну, давайте называть вещи своими именами. Поэтому я считаю, все деньги вот, людям, которые остались без жилья, я считаю, изымать, когда дается срок... Геноцидникам, які продають свой народ а за кошти, які да, будуть повернені до держави в бюджет України, виділяти деньги на житло людям, які втратили житло. Це Но нормально. Понимаете? А якщо я скажу для роботи, що вже знайшов роботу? Фримен, я вам хочу сказать, я сильно не знаю, не углублялась в трудовое законодательство, я только знаю, да, допустим, там, по, по ходу до 14 лет, или по соглашению сторон, или за властным бажанием, чаще всего, это надо более углубленно ну, читать. Ну, так называем вещи своими именами. Я же говорю, что я брала справку, просто свободную справку, да, и для моего университета это было достаточно. Информации очень много. Татом мне, пожалуйста, а то мне на телефон звонили и сбили уже с самого утра. Не хочу сегодня отвечать на звонки, ни на какие смс, ни на звонки. Идем дальше. Кто видел, кто не видел, в ТикТоке очень много информации. У меня Такое чувство, что я эфир завис. В ТикТоке очень много информации в стране агрессора создают там видосы, когда приходят их, в кавычках, освободители, э, мультики создают. И что вот этот начат освободитель, какой он проявляет насилие в отношении детей. А кто видел этот, э, эти мультики, кто не видел, честно, я в шоке. У меня волосы стали дыбом. Хотя, в принципе, что от этой э, страны можно еще ожидать. Еще раз напоминаю, кто не хочет жить в Украине, кого не устраивает Украина? кого не устраивает э, власть, э, хотите вы жить в СССР. Э, на страничке у Золкина, да, Владимира Золкина или у Дмитрия Апостола есть э, ссылка Хочу к своим. Заходите, заполняйте и у Йоба зе битте, и соответственно наши люди будут возвращаться. Не надо сюда призывать страну агрессор не надо, она здесь не нужна. Очень многие, очень многие живут еще той докторской колбасой за гривна 20, да, каким-то там, какой-то там дешевой столовой, какими-то задрыщенными, задру... <laughs> затропанными колготами и так далее и тому подобное. Мне нравится, что мы все-таки вышли из состава СССР. Мне нравится то, что украиночка развивается, украиночка стремится в Европу. Мне нравится, что у нас есть свои традиции, у нас есть свои песни, все больше и больше. Мне нравится, что у нас появилось очень много фильмов. Очень тяжело, конечно, смотреть фильмы о войне. Героям слава. Витания из-за Мне нравится. И спасибо. У нас, кстати, у нас все больше и больше молодых музыкантов, певцов, да, которые от украинского мова, она дуже соловьина. И я вам хочу сказать, песни у нас просто баслословные, и так затрагивая душу, особенно про любовь. Да, я вам хочу сказать, мне хоть и 40, но я тоже есть сердце и тоже готова к новым отношениям, и тоже хочу любить. И у нас столько прекрасных песен с приводом кохания на украинской мове, я вам хочу сказать. Что эту песню, вы знаете, как раньше вот это мы записывали песни, кто помнит, да, еще в тетрадку писали песни. А вот я ее слушаю но я не знаю, сколько раз. Вот это постоянно-постоянно ты включаешь эту музыку. Ну, я вон, видите, заходят эти придурочные, как всегда. Ну, не будем звертать на них увагу. Поэтому смотрите, в описании канала я оставлю свой новый... Ссылку на новый ТикТок. И буду уже уходить на ТикТок, вести там эфиры. И спасибо огромное моим подписчикам, кто делает мне замечательные видосы. Я получала колоссальное удовольствие. Я не знаю, у меня есть постоянные подписчики, которыми делает видосы, знаете, как потом, говорит, омолаживает меня, возвращают меня как девчонку на 20 лет назад. И мне очень приятно. И музыка, и образы, знаете, и подача материала. Ну, я не знаю, незнакомец, как вас зовут, <laughs> но спасибо вам огромное. Это постоянно мой подписчик. И он мне делает уже на протяжении больше, чем год. Вот такие вот далы. И я вам хочу сказать на моем канале спасибо, что вы оценили. Песня про осень. Это песня о любви все когда-то да, любили, все когда-то проходили этот этап, но у меня когда-то была очень сильная любовь, знаете, шаловлыева такая. И это как раз песня, которая у меня попалась на украинском мове. И я ее выложила. Я кость так. Кто-то пишет, видно сразу по комментариям, что за публика. Меня, в принципе, не интересует то, что сюда заходит хейтер или еще там кто-то. Мне, мне, если честно, мне вообще фиолетово. Еще раз напоминаю, что я отдохнула, у меня много сил, много энергии. Я сижу со своими кентами, еще раз напоминаю. Кто помнит, как называется этот мультик? А все его помнят прекрасно с детства. Так что я сегодня утром со своими кентами. С очень вкусным кофе. Я так. Вот, спасибо, Евгений. жил пес Точно. Все, ребят. Ну вот мои кенты. Все, ребят, берегите себя на улице замечательная погода. Идем делать фотографии. Листопад. И жду от вас фотки. Я не знаю, можно их показывать там в прямом эфире или нет. Так, пишет, какая-то вы старомодная, вам на вид 65 лет, бабуля. Спасибо большое за комплимент. Очень приятно, что ваша бабушка меня тоже смотрит. Бабушке огромный привет. Даже бабушки 65-летние меня смотрят. Дальше. Чему на державной? Как ты думаешь? Ладно, скажу тебе единственное. Вслед за русским кораблем. Дальше. Твои кенты лучше, чем ты, выглядят. Спасибо большое, Иван. Мне очень приятно, что приходят хейтеры, которые рассказывают, как, что ваши кенты лучше выглядят, выглядят, чем вы. Тогда начните заниматься спортом, чтобы вы от них не отставали обязательно. И тогда вы будете выглядеть, как они, наравне с ними. Это так. Ох, началось, ну, не сомневаюсь. Все, ребят, с вами была Анжела Рустамовна, внучка Джаваира Махмедовича, внучка репрессованной крымской татарки в 1944 году Михаила Бергимовна Фука. Спасибо всем большое, кто оценил мой сегодня лук. Главное, что нравится все мне. Если будет Украина, а перемога будет за нами. На связку.